Всем привет! Точнее, доброе утро. Все, я уже топаю назад. Побегала. Капец. Лучше не бросать все это дело. Вот сейчас с Егорычем на работу. Елизавета в сад. Все, пошла я. Ты кто? А? Ну и пока. Все, я пошла домой тогда. Как не устал ребенок, а? Я сегодня побегала, а этот уже глазенки пораньше открыл. И Лизу еле добудились. Блин, я так ей завидую, как она спит, прям вообще не могу. Короче, мы топаем на работу. Сейчас у нас дождик ливанет. Там уже капает. Погода классная. Да? Да, капнул на тебя тут, да? Да? Счастливый ребенок, а? Я что-то спать хочу. Я и вчера думала побегать, только вчера у нас ливень был. А так как я еще не выздоровела, думаю, да, ну-ка эту пробежку. Но сегодня я побежала. Капец, как было лень. И вообще целый месяц без каких-либо физических нагрузок. Что-то мне прям тяжко было. Но начинать надо. Егор, пошли. Потому что я вообще расслабилась. Да? Ой, прям капает как. А, красота какая. Сейчас зальет нас с тобой дождем. Да, дождик сейчас. Кап-кап-кап-кап-кап-кап. И все. Кап-кап-кап. Елизавета в садике. Недовольная, естественно. Что тут без нее куда-то потопали. Не могу ты так сказать, шкуршно вообще. Блин, ветер такой. А, нет, наушник упал. Блин. Что за человек? Вечно у меня что-то ломается. Вся техника какая-то никудышная. Ой, я никудышная. Короче, все, пошли мы на работу. Лень. Что такое лень? Это варварский захват. Да, скажи, Лиз? Свое съел? Вкусно? Дай ему сама. Ай, жадина! Ай, жадина! Вот не стыдно? Не стыдно? Заныкала. Ай, коза. Дай ему, что ты жадничаешь? Егора. Молодец. Соскучился Егорыч по ней. Зацеловал. Нифига ты отъелась. Жопка-то какая.